Лечение влажного кашля у ребенка. Кашель – это компонент мукоцилиарного клиренса, направленный на очищение трахеобронхиального дерева от патогенных микроорганизмов, чужеродных частиц. Он может быть сухим, непродуктивным и влажным, продуктивным. Влажный кашель у ребенка – распространенный симптом поражения дыхательных путей, который сопровождается выделением мокроты. Определение и виды мокроты. Влажный или продуктивный кашель вызывает обоснованное беспокойство у родителей. Во время него выделяется мокрота, секрет, продуцируемый мерцательным эпителием трахеобронхиального дерева. По характеру мокроты можно судить о том, какого типа процесс наблюдается у пациента. Это важный дифференциальный признак, который устанавливается при опросе ребенка или родителей, а также при осмотре. Мокрота бывает слизистая, серозная, слизистая мокрота не окрашена, но в ней может присутствовать примесь крови или гноя, отчего она приобретает розоватый или зеленоватый оттенок. Состоит главным образом из бронхиальной слизи, консистенция ее различается в зависимости от водного баланса, вида заболевания. Серозная мокрота бесцветная, окраску ей придает наличие эритроцитов, она жидкой консистенции, часто пенистая, слизи в ней очень мало. Гнойная мокрота имеет насыщенный желто-зеленый оттенок, достаточно густая и вязкая. Как правило, содержит примесь слизи в разных количествах, может быть однородной или комковатой. Причины кашля. Наиболее вероятная причина влажного кашля – инфекция вирусной или бактериальной природы. При серьезных нарушениях иммунной реактивности встречаются грибковые поражения дыхательной системы, пневмомикозы. Инфекционные заболевания дыхательной системы – группа патологий, с которыми педиатры, особенно специалисты первичного звена, участковые врачи, сталкиваются постоянно. В детских коллективах микробы и вирусы передаются очень быстро, через игрушки, общую посуду, прикосновения, а также воздушно-капельным путем. К тому же иммунная система маленького ребенка уязвима и быстрее уступает позиции, соприкоснувшись с инфекцией. Так, одного кашляющего ребенка в группе или классе достаточно, чтобы заразились еще несколько. Существуют также заболевания, при которых наблюдается влажный кашель, однако инфекционный компонент не обязателен или является вторичным процессом. Муковисцидоз, бронхоэктатическая болезнь, трахеобронхопищеводный свищ, атрезия пищевода, синдром Вильямса-Кэмпбелла, бронхиалэктатическая эмфизема, синдром Мунье-Куна, синдром Картагенера. Муковисцидоз – наследственная патология, при которой поражаются потовые железы, респираторные органы и пищеварительный тракт. Мокрота, продуцируемая при муковисцидозе, очень вязкая, откашливается с трудом, при наличии патогенной флоры становится гнойной. Бронхоэктатическая болезнь – расширение бронхов с присоединением патогенной флоры и развитием бронхитов и пневмоний. Трахеобронхопищеводный свищ относится к порокам развития дыхательной системы, часто наблюдается в комбинации с атрезией пищевода, слепым окончанием верхнего отдела. Представляет собой сообщение между дыхательными органами и пищеводом. Проявляется сразу после рождения, при первой попытке кормления, ребенок кашляет, задыхается, его кожа приобретает цианотичный, синюшный оттенок. Опасное осложнение – аспирационная пневмония, единственный вариант лечения – хирургическое вмешательство. Синдром Вильямса-Кэмпбелла – это заболевание, возникающее в связи с отсутствием в бронхиальной стенке хрящевой ткани. Нарушается вентиляция, мукоцилиарный клиренс, мокрота застаивается, что становится причиной ее инфицирования. Болезнь сопровождает постоянный влажный кашель с гнойным отделяемым. Бронхиалэктатическая эмфизема развивается при поражении мелких бронхов и бронхиол, слабость их стенок приводит к патологическим расширениям, бронхоэктазам и повышению воздушности легочной ткани из-за перерастяжения альвеол-эмфиземе. Продуктивный кашель является доминирующим симптомом заболевания. Синдром Мунье-Куна характеризуется дилатацией, расширением трахеи и бронхов, что объясняется врожденным дефектом мышечных и эластических волокон в их стенке. Кашель мучительный, вибрирующий, напоминает блеяние козы, мокрота гнойная или слизисто-гнойная. Синдром Картагенера – порок развития с неправильным обратным расположением органов. Нарушается подвижность ресничьих клеток мерцательного эпителия, поэтому застаивается мокрота, наблюдается бронхоэктазы. Секрет отделяется с трудом, имеет слизисто-гнойный характер. Как лечить кашель? Когда ребенок начинает кашлять, его стараются уложить в постель, теплее одеть, укрыть от сквозняков.
Насколько правильна подобная тактика и стоит ли ее придерживаться? Чем лечить влажный кашель у ребенка помимо аптечных средств? Есть несколько правил, соблюдение которых необходимо при продуктивном кашле: умеренно влажный воздух в помещении, где находится ребенок, так слизистые оболочки не будут сухими, кашель станет приносить меньший дискомфорт. Рациональный питьевой режим: достаточное количество жидкости улучшает реологические свойства мокроты, она проще выводится. Отказ от укутывания при обеспечении комфортной температуры 18-20 градусов Цельсия. Ребенка нужно одевать согласно условиям окружающей среды, особенно если его лихорадит. Самолечение опасно и непредсказуемо. Если все вышеуказанные условия создать можно и нужно самостоятельно, то назначение медикаментозных средств должно быть строго обосновано. Важность правильной и своевременной диагностики также нисколько не преувеличена. Например, без рентгенографии нельзя определить, есть ли воспалительный процесс в легких, даже при наличии соответствующей клинической картины. Медикаменты в терапии кашля. Потребность лечения кашля в домашних условиях возникает, как правило, при острых респираторных инфекциях, трахеитах, бронхитах. Такое заболевание, как пневмония, редко лечится амбулаторно, поскольку при неправильном подходе грозит тяжелыми осложнениями. Все врожденные пороки развития также требуют проведения диагностики и терапии в медицинском учреждении, домой ребенка выписывают только при улучшении и отсутствии риска неблагоприятного исхода. Поэтому речь пойдет о средствах, применяемых для лечения респираторных инфекций. Влажный кашель называется продуктивным потому, что подразумевает отделение секрета и более благоприятен, чем сухой удушливый кашель. Его появление говорит об активном процессе в трахеобронхиальном дереве. Ребенок кашляет, когда скапливается определенное количество мокроты, так из дыхательных путей удаляется весь балласт, мешающий выздоровлению. Поэтому ни в коем случае нельзя давать противокашлевые средства, которые угнетают кашлевый рефлекс: кодеин, либексин и ДР. Это верный путь к развитию осложнений. Муколитики, амброксол, ацетилцистеин разжижают мокроту, делая ее менее вязкой, что облегчает откашливание. Они часто сочетаются с отхаркивающими фитопрепаратами, гербион, пиктолван. Следует ли принимать антибиотики? Это препараты, предназначенные для подавления бактериальной флоры. Большинство респираторных инфекций провоцируется вирусами, против которых антибактериальные средства бессильны, поскольку воздействуют на структурные компоненты бактерий. Противовирусные средства также показаны не всегда, для их назначения нужно четко представлять, какой тип возбудителя привел к болезни. К тому же нет специфического лекарства против распространенных респираторных вирусов. Жалобы на кашель не могут быть прямым показанием для применения каких бы то ни было медикаментозных средств до предварительного осмотра ребенка врачом. Назначение муколитиков, антибактериальных препаратов должно быть обоснованным, учитывать противопоказания, аллергологический анамнез, возраст и вес пациента. Читайте далее. Чем лечить кашель, который появляется из-за прорезывания зубов? Чем нужно лечить заболевания, возникшие на почве насморка? Как правильно употреблять при лечении кашля? Какие способы лечения заболевания?